Обретение гармонии – это то, к чему стремится каждый человек. Гармонии внутренней, согласие с собой и миром идей, и гармонии внешней, согласие с миром людей, природой и предметным окружением. Это стремление найти свое место в нашей Вселенной, предназначенное именно для тебя, заняв которое ты становишься гармоничной частью этого мира. История оставила нам немало примеров личностей, в которых гармонично соединялось служение религиозному культу и страсть к изобразительному искусству. Достаточно вспомнить такие имена, как Феофан Грек, Андрей Рублев, Фра Анжелика и, как недавний пример из российской истории, архимандрит Алипий, священнослужитель, иконописец, художник и реставратор. К продолжению этой исторической традиции можно отнести и деятельность Александра Костелина, который окончил художественное училище имени Шадра в Свердловске, учился в архитектурной академии, а сейчас клирик храма во имя святых царственных страстотерпцев поселка Студенческий Белоярского района. И художник. С момента рождения и до конца жизни нас окружают простые вещи. Из них, как из атомов, складывается мозаика сложных взаимоотношений и многофигурных смысловых композиций. Радость соприкосновения с миром простоты и изначальности придает нам уверенность и ощущение того, что мы стоим на прочном фундаменте, что у нас есть тыл, к которому после продолжительных и не всегда удачных поисков истины мы можем вернуться и снова обрести, пусть на время, спокойствие и гармонию. Предметное окружение, природа, любимые вещи, вера и мораль – вот суть и отправная точка для нашего дальнейшего развития. Есть такое красивое понятие – музыка сфер. Оно созвучно понятию «мировая гармония». А какой художник не стремится к мировой гармонии? И здесь в конечном итоге не важно, музыкант ты, поэт или художник. Ты все равно сознательно или подсознательно будешь стремиться к гармонии. Будешь искать эту великую тайну золотого сечения, которая просматривается практически в любом артефакте, вызывающем в нас ощущение соразмерности, человечности, очарования и совершенства. Иногда это скрыто от нас, а иногда очень внятно, как, например, в снежинке или морской раковине. Мы смотрим на них и понимаем, насколько это точно, гармонично и соразмерно, и подсознательно стремимся создать что-то аналогичное. Конечно, это большая самоуверенность с нашей стороны, но стремление к совершенству – подлинная суть искусства, и художник, берясь за свои работы, тоже идет по этому бесконечному пути, и порой на этом пути встречаются удачи. В сентябре 2014 года в галерее Екатеринбургской академии современного искусства прошла персональная выставка Александра Костелина «Простые вещи». Каждый художник использует в своем творчестве язык и стилистику своего времени, стремясь к инновациям и развитию этой стилистики. Так Андрей Рублев в своих работах воплотил новое,
возвышенное понимание духовной красоты и нравственной силы человека. Эти инновации сделали его иконы опережающими каноны средневековой иконографии. Искусство нуждается в постоянном развитии как содержания, так и формы, что и происходит в истории. В работах, представленных на выставке в Екатеринбургской академии современного искусства в июне 2019 года, Александр Костелин демонстрирует нелегкий, но смелый путь. В технике изображения это аппликация, основанная на византийской мозаике, в стилистике – русский авангард и современное знаковое искусство. Технологию аппликации, за которую он взялся, пришлось отрабатывать методом проб и ошибок. Он выбрал для себя манеру тонкую и скрупулезную. Эта манера, конечно, многодельная, но только она подходила для его замысла. Это некая форма бумажного ткачества, когда сотни бумажных ленточек, нитей сплетаются, пересекаются и мерцают в пространстве бумажного листа. Начинал художник с простых работ, в которых кусочки материала были не такими маленькими. Сейчас он выполняет их мельчайшим оракалом. Это позволяет передать необходимую глубину, оттенки и полутона. Среди сюжетов на выставке можно встретить и поэтичные изображения таких бытовых вещей, как клубни картофеля, или воткнутая в землю лопата, и абстрактные работы в духе Малевича и Кандинского. Есть и более сложные картины, составленные, кажется, из миллиарда кусочков цветной бумаги. Например, занавеска, на которой господствуют нежные голубые, персиковые и зеленые пастельные тона. Самая впечатляющая работа «Спас», на котором образ Христа сплетен будто из ниточек, а на самом деле из множества тончайших полосок оракала. В декабре 2020 года Екатеринбургская академия современного искусства представила свой проект в библиотечном центре Екатеринбурга. Мы решили, что своим опытом в оформлении выставок хотим поделиться и с другими, а также позволить готовым экспозициям путешествовать. Так мы пришли в библиотечный центр Екатеринбург. Надеемся, что это не последнее наше сотрудничество, сказала на открытии выставки проректор по научной и инновационной работе Екатеринбургской академии современного искусства Лариса Петрова. А с 5 марта 2020 года выставка «Обретение гармонии» открылась в Центральной городской библиотеке имени Герцена и стала очередным результатом сотрудничества Екатеринбургской академии современного искусства с учреждениями культуры города. Очень радостно, что есть возможность уже сформированные в ЕАСИ выставки экспонировать дальше. Эта работа не должна умирать после первого показа, годами лежать в коробках и ящиках, потому что художнику важен диалог со зрителем. Это уже 4-я выставка, представленная Александром Костелиным совместно с ЕАСИ. Его работы очень интересные, трудоемкие, красивые, праздничные и добрые. Общее ощущение от просмотра его выставок – позитив. Кажется, что все, что бы ни случилось в жизни, можно изменить в лучшую сторону. Эту гармонию и радость бытия Александр Костелин передает в своих картинах и делится ими со зрителем. Ощущение светлости и доброты присутствует во всех его работах. Библейские сюжеты легко сосуществуют с простыми натюрмортами, и то, и другое – жизненные реалии, которые осмыслены автором,
как явление одного порядка важности. Похоже, он нашел себя и обрел гармонию в восприятии мира.